отчет международной организации Freedom House. Казахстан, Судан, Бангладеш и Зимбабве – страны, где ситуация со свободой интернета ухудшилась больше всего. Свободы слова в интернете нет. Напишешь о государстве, за тобой могут прийти. Сегодня такое есть. Читаем и смотрим это в интернете. Государственное новостное агентство Узбекистана празднует день рождения дочери президента. Его зятья возят арабских принцев охотиться на птиц из Красной книги, а сын туркменского лидера отчитался об успехах в сборе хлопка. Кто они? Дети лидеров стран Центральной Азии. Эксплейнер Джазгули Гемберзиевой. Влиятельные и обеспеченные, а кто-то даже вероятный преемник власти. Практически у каждого лидера стран Центральной Азии есть дети, подпадающие под такие параметры. В прямом эфире информационная программа «Настоящее время Азия» в бишкекской студии. Я Шавкат Тургаев. Здравствуйте. Казахстан остается внизу рейтинга свободы интернета. Об этом говорится в ежегодном отчете международной правозащитной организации Freedom House. В этом году ситуация в казахстанском сегменте всемирной паутины резко ухудшилась. Страна получила 32 балла из 100 возможных. Для сравнения, у Кыргызстана 61 балл, у Узбекистана 26. Отчет изучила Шалпан Разбекова. Значительное падение в рейтинге свободного интернета показали Казахстан и Судан. За ними Бразилия, Бангладеш и Зимбабве. При составлении таблицы учитывались препятствия с доступом к интернету, ограничение контента и нарушение прав пользователя. По данным Freedom House, в Казахстане действуют провластные интернет-тролли для манипуляции мнениями граждан в онлайн-дискуссиях. Это, к слову, откровенно обсуждается и самими пользователями. Прелесть казахстанской бот-фабрики в том, что это казахстанская бот-фабрика со всеми вытекающими. Откаты, неэффективное управление, непотизм и их непрофессионализм – наше счастье. В отчете Freedom House также говорится, что в декабре 2018 года Казахстан за 4 миллиона 300 тысяч долларов приобрел автоматизированный инструмент мониторинга для отслеживания в соцсетях критики в адрес власти. В Казахстане используют ботов, тенденциозных комментаторов, администраторов новостных сайтов, групп в сети для распространения ложного или вводящего в заблуждение контента. Зачастую это происходит при поддержке властей и политической партии. Но мониторинг соцсетей и интернета в целом не единственный инструмент для контроля казахстанского сегмента сети. Ранее чиновники пытались внедрить сертификат безопасности, который раскритиковали IT-эксперты. По их мнению, данное решение могло бы привести к утечке личных данных, в том числе и кражу денег с кредитных карт. После ряда возмущений рядовых казахстанцев власти эту затею забросили. Потом отговорились, мол, программа была запущена лишь для тестирования. Этот сертификат безопасности совсем не безопасность. В международной правозащитной организации Freedom House знают и о блокировке социальных сетей и мессенджеров. Доступ к ним ранее отключался в Казахстане в вечернее время. Чаты и соцсети становились недоступными как раз во время выступлений критика власти Мухтара Аблязова, а также в преддверии или во время несанкционированных митингов. Так, например, было и 9 мая этого года. В этот день Аблязов призывал казахстанцев собраться и выразить недовольство действующей власти. С самого утра были заблокированы сайты нескольких СМИ в Казахстане. Не было доступа к социальным сетям и мобильной связи. По всей видимости, у высокопоставленных чиновников проблем с выходом в интернет в этот день не было. Информацию о блокировках в вечернее время в правительстве опровергли. Социальные сети были, блокировки информационных агентств, были проблемы со связью. Хорошо, мы посмотрим, мы технически все вопросы проверим. Да, потому что вот сейчас запрос поступил. До этого никаких запросов не было. Позже этот же вопрос у министра информации Даурена Абаева вызвал даже улыбку. В связи с этим можно сказать лишь одну вещь. Наше Министерство информации и коммуникации в связи с этой ситуацией никаких действий не предпринимает. Но такой технический сбой может быть. Мы это рассмотрим. Стоит отметить, с 2011 года Казахстан ни разу не упоминался в отчете Freedom House как страна со свободным интернетом. Лишь в 2014 году республику отнесли государством с частично свободным интернетом. С тех пор и до настоящего времени Казахстан пребывает в конце рейтинга. Шолпан Уразбекова, Павел Ингельгард. Настоящее время Азия, Казахстан. А что думают казахстанцы о свободе в интернете? И есть ли она в их стране? Корреспонденты казахского бюро «Радио Свобода» Азатык спросили об этом жителей Алматы. Думаю, контролируют, потому что иногда штрафуют людей, которые написали что-то лишнее в интернете. Свободы слова в интернете нет. Напишешь о государстве, за тобой могут прийти. Сегодня такое есть. Читаем и смотрим это в интернете. Что говорить? Личное дело каждого в YouTube или где-либо еще. В интернете определенно есть, да. Наверное, я думаю. Почему определенно? По сравнению с телевидением.
Когда я вижу за границей то, что там вот интернет выключают или что-нибудь такое, это у нас такого вообще нету. А то, что здесь бывает, когда во время выборов, что ли, интернет выключали после какого-то времени, что-то такое, я слышала. Ну, это странно. Это очень странно. Отчасти, потому что не все набираются смелости высказывать. Хотя у людей очень много мнений по этому поводу. Пожалуйста. Раньше люди боялись и писали меньше, теперь все пишут. Контролировать все невозможно. Поэтому сейчас получше, чем раньше. Думаю, прогресс есть. Свободы слова в интернете нету. То есть это может быть в каком-то даркнете, может быть, есть, а так, в принципе, я думаю, что нет. О свободе интернета в Казахстане мы поговорим с правозащитником, главой фонда Либерти Галымом Ангелевым. Галым, здравствуйте. Из всех стран, которые попали в рейтинг, Казахстан продемонстрировал самое большое падение. Вы согласны, что интернет в стране становится менее либеральным? В нашей стране всегда был нелиберальным и всегда был под цензурой. Потому что очень много сайтов еще в начале 2000-х годов находились под запретом. И вот даже практика, когда блокировался в свое время сайт Рахата Алиева в живом журнале, и когда весь живой журнал заблокировали только из одного этого аккаунта. И получается так, что власти ничему не учились в эти годы. И в 2010 году, когда происходило совещание ОБСЕ в Астане, и мы приносили и всем посольствам раздавали те сайты, которые блокируются в Казахстане, это все политические сайты. И Республика, Евразия.орг и так далее, и так далее. Этот список был очень длинным. И так до сих пор эта традиция осталась. Единственный плюс, действительно, вот когда говорили, что выступления Мухтара Аблязова стали сейчас не блокироваться. Сейчас его можно смотреть прямую трансляцию. И я думаю, власть немножко здесь сделала шаг вперед. Но по остальным показателям также наказывается и статья 174 за разжигание розни и за ограничение права граждан на свободу слова и свободу выражения, она остается. И дефамация статьи, когда уголовная ответственность есть для журналистов, блогеров и просто пользователей интернета, она до сих пор остается в нашем авторитарном государстве. Галым, давайте более пристальное внимание обратим на причины, из-за которых произошло резкое падение в рейтинге свободы интернета. Расскажите о них, пожалуйста. Основная причина – это то, что сейчас очень много оборудования, которое позволяет следить за гражданами нашей страны. Если раньше это было выборочно, то сейчас уже казахстанские власти могут делать это тотально. Не случайно говорилось о сертификате. И не случайно говорится о том, что такая во время визита в Китай говорит, что надо использовать систему и распознавания, и выявления граждан, которые активно используют социальные сети и интернет, вообще цифру. И поэтому мы все находимся под колпаком у наших спецслужб. И это как раз и позволяет иностранным и отечественным правозащитникам говорить о ухудшении положения ситуации в стране. Галым, вот в отчете еще говорится, что власти Казахстана используют специальные технологии, которые помогают отслеживать публикации статьи с критикой власти. Про этичность таких действий я не спрашиваю. Как вы считаете, это вообще законно? Это незаконно, потому что Конституция дает нам право на свободу слова и выражения. И каждый гражданин, он свободен. И если цензура давлеет над ним, то он уже живет в стране несвободы. И эта страна не дает возможность быть свободным, развиваться обществу, развиваться личности и развиваться стране в целом. Галым, как вы думаете, чего ожидать в будущем в Казахстане? Ситуация со свободой интернета улучшится или будет только ухудшаться? Это будет зависеть только от граждан нашей страны, которые должны сейчас войти в политический процесс, активно участвовать и изменять, и управлять процессом принятия решений. Если граждане будут добиваться этого, тогда ситуация будет улучшаться. Если граждане будут аполитичны, не быть гражданами, быть зависимыми и не ввязываться в политику, соответственно, наша страна будет по-прежнему падать. Галым, и последний вопрос задам, буквально полминуты осталось. Как вы полагаете, как публикация этого отчета повлияет на ситуацию внутри Казахстана и на его имидж за рубежом? Полминуты.
Это очень сильно влияет на то, что не развивается туризм, не развивается иностранный туризм, не развивается свобода внутри страны, гражданские права и свободы в целом. И поэтому все слова президента Токаева сейчас о реформах – это пока просто лишь слова, не более того. И поэтому мы уже ждем огромное количество времени, когда он должен был уже что-то сделать в пользу гражданского общества. Но пока ничего не сделано. Галым, вам большое спасибо за интервью. Всего доброго и удачи. Швейцарская полиция задержала 5 таджикистанских оппозиционных активистов в Берне. Члены запрещенной в Таджикистане группы 24 сегодня провели там пикет против визита Эмомали Рахмона в эту страну. Глава Таджикистана накануне прибыл в Швейцарию с официальным визитом. Несколько часов назад свою акцию под названием «Теплый прием» оппозиционеры транслировали на странице группы 24 в Фейсбуке. Участники рассказали, что получили от полиции официальное разрешение на проведение пикета. Активисты выстроились напротив офиса швейцарского премьер-министра и держали в руках плакаты, на которых призывали европейские страны прекратить поддержку правительства Таджикистана. По словам активистов, встреча руководства двух стран проходила в 200 метрах от места пикета. Но буквально за несколько минут до приезда главы Таджикистана активистов скрутила полиция. Мы 2 дня искали место встречи Эмомали Рахмона. Принимающая сторона тщательно скрывала место официального приема. Например, в дворце, где обычно принимают глав государств, хоть и повесили флаг Таджикистана, но там проходило другое мероприятие. Однако нам повезло. Недалеко мы увидели сотрудников службы охраны главы Таджикистана. Как только они нас увидели, сразу же сообщили полиции. Сотрудники правопорядка подошли к нам и попросили отойти от здания. Мы начали проводить пикет. Перед приездом Рахмона полиция опять подошла к нам и увезла нас в участок. Нас продержали более 1,5 часов и отпустили уже после встречи Рахмона и президента Швейцарии. По итогам задержания полиция никаких протоколов не составила. Полицейские нам сказали, что им поступил приказ, и все. Я напомню, глава Таджикистана отправился в европейское турне накануне вечером. Во время 8-дневного визита Рахмон посетит с официальным визитом сначала Швейцарию, а потом Францию. В Кыргызстане широко обсуждают новые лимиты потребления электроэнергии в осенне-зимний период. Утвердило их правительство. Население боится остаться в холода без света. Дарья Тимофеев выяснила, обоснованы ли такие опасения. Лимиты потребления электроэнергии в Кыргызстане на этот год правительство утвердило еще в середине прошлого месяца. Тогда эту новость широко не афишировали, но за последнюю неделю она облетела все СМИ. Кыргызстанцы сразу насторожились. Многие опасаются повторения ситуации десятилетней давности, когда власти стали экономить электроэнергию с помощью веерных отключений. Пользователи соцсетей выступают против любых подобных ограничений. От правительства требуют убрать лимиты для тех, кто исправно оплачивает счета за коммунальные услуги. Началось утро в деревне. Повышение тарифов на воду, лимиты на электричество. Дежавю. Ага, сейчас. Я плачу для того, чтобы мерзнуть. Как только лимиты будут превышены, начнутся веерные отключения. Вся проблема в том, что превышать лимиты будут не простые граждане, а особняки депутатов, сауны чиновников, элитки воров и коррупционеров. А лимит на длительность жизни вы еще не установили? После всплеска возмущения в Кабмине начали активно вести разъяснительную работу. И в соцсетях, и в средствах массовой информации представители энергосектора пытаются заверить население, что на простых граждан введенные лимиты не распространяются. Для потребителей как такового ограничения нету. Вообще по электроэнергии ограничений не будет. Эти лимиты касаются только общей информации, объемы, которые энергосистема в этом году должна выдержать. На сегодняшний день по показателям мы эти лимиты еще даже не употребили, поэтому о каких-либо веерных отключениях говорить не стоит. Волнение добавляют и недавние сообщения энергетиков о маловодном периоде. Ранее вице-премьер заявлял, что объем воды в Токтагульском водохранилище снизился по сравнению с прошлым годом. Но попутно в Кабмине отмечают, что дефицита электроэнергии этой зимой не ожидается. В этом году у нас есть 17 миллиардов кубических метров воды. Этого достаточно для прохождения осенне-зимнего периода. И о каких-либо ограничениях сегодня даже речи нет. Несмотря на все слова чиновников, эксперт Джаныбек Оморов считает, если лимиты будут превышены, правительству придется идти на крайние меры. Пока только так власти могут приучить население к экономии электроэнергии. Если этот лимит будет превышен, то, конечно, электроэнергии не будет хватать, и где-то что-то будет отключаться. Это очевидно. Потребление растет. Последний раз у нас было повышение тарифов года 4 назад. Вот поэтому, если
не идут на повышение тарифов, да, что способствовало бы экономичному использованию электроэнергии, то это как бы другая мера ограничить. Конечно, это не лучший вариант. Джаныбек Уморов отмечает, рано или поздно правительство будет вынуждено пойти и на повышение тарифов, ведь энергосистема изношена, и на ее обновление, и на наращивание новых мощностей потребуются ресурсы. Пока любые разговоры о росте цен на электроэнергию общество воспринимает в штыки. Платить больше сейчас готовы только единицы. Связано это не столько с уровнем дохода населения, сколько с общим недоверием к властям. Слишком высок уровень коррупции в стране. Такая инициатива может стать поводом для социального взрыва, потому в правительстве на нее никто не решается. Смотрите далее в нашей программе. Государственное новостное агентство Узбекистана празднует день рождения дочери президента. Его зятья возят арабских принцев охотиться на птиц из Красной книги, а сын туркменского лидера отчитался об успехах в сборе хлопка. Кто они? Дети лидеров стран Центральной Азии. Эксплейнер Джазгуль Гемберзиева. Влиятельные и обеспеченные, а кто-то даже вероятный преемник власти. Практически у каждого лидера стран Центральной Азии есть дети, подпадающие под такие параметры. Национальное информагентство Узбекистана удивило своих читателей. Необычной новостью в ленте агентства появилась статья о дне рождения старшей дочери президента Саиды Мирзиёевой. Дочь главы государства сейчас занимает важную должность. Она замглавы агентства информации и массовых коммуникаций. Это своего рода министерство печати, которое в последнее время наделяется все большими полномочиями и превращается практически в главного цензора узбекистанских СМИ. Так вот, помимо, собственно, должности Саиды Мирзиёевой, Национальное информагентство приводит короткую биографию дочери президента. Некоторые СМИ отметили, что предыдущий лидер Узбекистана Ислам Каримов хоть и давал своим дочерям различные руководящие посты, однако ведущие информагентства республики никогда не упоминали об их днях рождения. В эти дни, кроме старшей дочери Шавката Мирзиёева, под внимание прессы попали также его зятья. Совместное фото с ними в Инстаграме разместил наследный принц Дубая Хамдан бин Мухаммад Аль-Мактум. На фотографиях запечатлен совместный ужин монарши особо с зятьями главы Узбекистана. На другой фотографии Ойбек Турсунов и Атабек Умаров сопровождают принца Дубая на рынке, а на третьем снимке Аль-Мактум уже в окружении внуков и единственного сына президента Узбекистана. Ранее СМИ сообщали, что наследный принц Дубая прибыл в Узбекистан ради соколиной охоты на дров. Эта птица занесена в Красную книгу, однако Госкомитет по экологии и охране окружающей среды выдал богатому гостю специальное разрешение. Об успехах президентских детей скажем еще несколько слов. Ахалский вилаят Туркменистана первым выполнил план по сбору хлопка. Главой этого региона является сын президента Сердар Бердымухамедов. Глава государства Гурбангулы Бердымухамедов провел видеосовещание с руководителями областей. И как передает главное государственное информагентство, глава Ахалского вилаята Сердар Бердымухамедов доложил о том, что его регион первым собрал хлопок в нужном количестве. Более того, сын Аркадага сообщил, что на полях еще остался урожай, сбор которого продолжается до сих пор. Президент поручил своему сыну отметить праздник урожая и наградить особо отличившихся. Я напомню, в августе мы рассказывали вам о заседании в Министерстве сельского хозяйства. На этом заседании главам вилаятов дали указание, что план по сбору хлопка должен выполнить именно Ахалский вилаят. На подмогу Сердару решено было отправить солдатов-срочников и крестьян из других регионов. Отмечу по сообщениям источников радио «Азатлык», несмотря на заявление об успехах по сбору урожая, в действительности республиканский план удастся выполнить в лучшем случае наполовину. Передача власти по наследству. Не раз президенты Центральноазиатского региона пытались оставить высший пост за своими же детьми. Правда, пока такие планы успехом не увенчались, точнее, с грохотом провалились. Однако это не мешает строить новые схемы кланового управления. Причины этого объяснит Джазгуль Гемберзиева. Влиятельные и обеспеченные, а кто-то даже вероятный преемник власти. Практически у каждого лидера стран Центральной Азии есть дети, подпадающие под такие параметры. Эмомали Рахмон – бессменный лидер Таджикистана на протяжении последних 25 лет, многодетный отец. У него 9 детей, 2 из которых занимают ключевые государственные должности. Дочь Озада Рахмон сейчас руководит аппаратом президента Таджикистана. До этого была заместителем главы Министерства иностранных дел. Сейчас ей 41 год. Старший из сыновей Рустам Эмомали – мэр Душанбе и председатель столичного парламента. 3 года назад в Конституцию Таджикистана внесли поправки. Снизили возрастной ценз для кандидатов в президенты с 35 до 30 лет. В 2020-м в стране президентские выборы. Это значит, что к тому времени 32-летний сын президента Рустам Эмомали сможет баллотироваться на высший государственный пост.
А вот 38-летний сын туркменского президента Сердар Бердымухамедов до этого года не мог занимать руководящие должности. Он был депутатом, заместителем министра иностранных дел. Ранее в стране действовал закон, по которому члены одной семьи не могли одновременно управлять госсектором. В марте 2019-го президент Гурбангулы Бердымухамедов отменил это положение, и вскоре его сын возглавил одну из крупнейших областей страны – Ахалский вилаят. В последнее время Сердар все чаще мелькает в государственных СМИ. Там его называют сыном народа. В марте этого года Нурсултан Назарбаев, правивший Казахстаном 28 лет, ушел в отставку. При этом оставил за собой полномочия председателя Совета Безопасности. Этому конституционному органу подчиняются все силовые блоки страны. А новым президентом стал Касым-Жомарт Токаев. Параллельно с выборами произошли значимые перестановки в парламенте. Главой Сената назначена Дарига Назарбаева. Таким образом, старшая дочь Нурсултана Назарбаева, второй человек в государственной системе. В случае преждевременной отставки Токаева именно она займет пост президента. Шавкат Мирзиёев стал президентом Узбекистана в 2016-м. В 2019-м его старшая дочь Саида Мирзиёева назначена заместителем директора Агентства информации и массовых коммуникаций при администрации главы государства. Она отвечает за формирование имиджа Узбекистана за рубежом. В госсистеме задействована и младшая дочь президента. Шахноза Мирзиёева руководит управлением по формированию и ведению политики сферы дошкольного образования. А ее муж – первый заместитель главы службы безопасности президента. Всего у Мирзиёева 3 детей, младший сын еще школьник. У кыргызстанского президента Сооронбая Жээнбекова тоже один сын, и он также учится в школе. Дочь замужем за сыном влиятельного депутата парламента. Дети Жээнбекова в политике пока не замечены, но у президента сразу несколько братьев занимают важные государственные посты. Почему же дети лидеров центральноазиатских стран активно продвигаются на госслужбе? Не укоренились демократические институты, и менталитет людей по-прежнему является абсолютно, я бы сказал, патриархальным. Поэтому трудно себе представить правителю, что он может уйти со своего поста, не будучи уверен в том, что следующий, занимающий его место, будет относиться к нему лояльно. Наиболее вероятные попытки передачи власти по наследству в Центральной Азии пока успехом не увенчались. Яркий пример семейно-кланового правления был в Кыргызстане с 2005 по 2010 годы. Сразу 3 родных брата тогдашнего президента Курманбека Бакиева занимали ключевые управляющие должности. А младший сын президента Максим в свои 30 лет возглавлял государственное агентство, которое фактически контролировало все финансовые потоки республики. Но все изменилось в апреле 2010-го. В результате очередной революции власть Бакиевых пала. Практически вся семья и ближайшее ее окружение бежали из страны. По словам экспертов, вероятность новых попыток передачи высшей власти по наследству исключить нельзя. Дети некоторых президентов центральноазиатского региона стремительно продвигаются по карьерной лестнице, а в законы вносятся соответствующие поправки. Это были все новости, о которых мы хотели вам рассказать. Смотрите нас в социальных сетях, в эфире своих национальных телеканалов и в прямом эфире круглосуточного телеканала «Настоящее время» в Ютубе 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Мы встретимся с вами завтра, а в это же время я желаю вам всего доброго. До встречи. Я даю команду короткую и соединяюсь с Канадой. Все. Возникновение интернета совпало с крушением советской системы. В 93-м появился веб. Я сделал первый сайт Государственной Думы. То есть я сидел дома у себя на кухне, они ко мне приходили и заказывали, потому что больше некому было пойти. То есть люди были, конечно, странные, там и сумасшедшие были, но они не были банальные. Они все были какие-то вот интересные. Ага, это модно. Умань – небольшой городок в Украине, который славится не столько уникальным дендропарком Софиевка, как паломничеством ортодоксальных евреев со всего мира. Праздник Рош-Хашана для евреев наступил 5780 год. В Умане на улице Пушкина 40 тысяч паломников со всего мира. Между песнями и молитвами разговоры только об одном, как это место